Здравствуйте, друзья! Я думаю, многим велосипедистам знаком этот звук, когда что-то попадает на диск, на ротор тормозной и на колодки, и они вот таким образом скрипят. Сейчас покажу, как быстро от этого избавиться, как делаю это я. Смотрим. Снимаем колесо. Отставляем его в сторонку. Отгибаем. Отгибаем шпонку. Где ты? О, на тормозном калибре. Оп. Готово. Вынимаем. И достаем колодки. Сюда можно вот так чуть-чуть их продавить. А с другой стороны достать. Оп. Вот они. Здесь такая подпружиненная металлическая рамочка, в которую вставляются колодки. Кузя, ты чего там уже грызешь, а? Что-то понравилось тебе ручки? Так. Далее покажу, что мы делаем с колодками и с ротором. Начнем, наверное, с ротора. В основном, да, спирт и ветошь просто прыскаем и протираем. Я думаю, даже подойдет какая-нибудь, не знаю, калоша, наверное, обезжириватель, который продается в любом строительном магазине и стоит копейки. Здесь, наверное, такой чувствуется, что слой очень много попало жира какого-то. И ротор прям грязный. Ну вот, ротор мы почистили. Вот так выглядят колодки. Настолько они грязные. Видно, что они прямо блестят. Столько на них жира, грязи, масла. Приступаем к чистке. Очистить я буду при помощи гравера. Обычный у меня гравер.
Вот с такой вот насадкой. Можно воспользоваться и шуруповертом с какой-нибудь тоже шарошкой такой металлической, либо вообще обычной строительной кар-щеткой. Ну, так я думаю. Так, покажу для сравнения. Вот почищенная колодка, а вот не почищенная колодка. Так, сейчас мы тоже ее почистим. Ну вот, и это стало такой же чистенькой и красивой. Вот такой вот результат. Так, ну а теперь заглянем в калипер. Что там у нас? Сейчас вот я подсвечу. И мы видим, что там просто куча песка и грязи. Ну, соответственно, тоже это надо почистить. Можно взять ту же самую шпильку и туда ее раз просунуть, а здесь уже зацепить. Очень удобно, кстати. О, точно. Это супер. И вот уже сейчас можно хорошенько почистить. Так, теперь наши колодки вставляем обратно. Женя. Оксана. Все кушать. Сейчас поставлю. Нет, пошли. Подожди, колодки надо поставить. Ты не знаешь, кому это воняет жесть просто. Как ты тут лежишь? Солнышко. Женечка. Оксаночка. Да, сейчас я быстро поставлю и все. Ты же можешь потом к этому вернуться. Да, ну надо уже поставить. Это надолго. Это ненадолго, это 2 минуты. Ну ладно, не 2, меньше. Минута. Хорошо. Так, все, надо делать все быстро. Если любимая сказала, что минута, значит все. Мы, мужики, свое слово держим, так что мужики, засекайте. Так, разогнули. Так, ставим колесо обратно. Где-то у нас буквально минута. Так, есть. Колесо поставили, зажали. Есть. Вуаля.
ставим велосипед обратно. Так, и теперь смотрим, что у нас получилось. Прекрасно, ничего не скрипит. Так, вот так вот очень быстрый способ, как удалить скрип тормозов на вашем горном велосипеде. Вам желаю удачи, друзья, всего самого наилучшего. Будьте осторожны и внимательны на дорогах. Счастливо! Друзья, прихожу, значит, я на кухню, я там вижу такую красоту, сейчас вам покажу. Вот такая красота. Греночки так красиво сложены. Прям как игра, забыл, как она называется. Помидорки, огурчики. Гречечка любимая. Яички. Всем приятного аппетита и всего наилучшего.